Всем привет! У нас сегодня ремонт автомобиля Nissan Sirena 94 года выпуска. Ну и конечно же ремонт, потому что у нас водитель один неаккуратно водит. И наехав на очередной бордюр, машина его не перепрыгнула, а бордюром снесло один из крепежей радиатора. Как вы видите, сейчас я вам покажу, что это за крепеж. Это вот такой вот пупчик. Вот, я его так называть буду. Или штырек, который вставляется в сальник, в амортизатор. И в нижней части держит радиатор. Радиатор, кстати, в автомобиле Nissan Sirena снимается с помощью откручивания двух верхних болтов и двух патрубков. Ну и конечно же сверху на нем лежит крепеж запаски. Его тоже надо открутить. Там, по-моему, 6 винтов. Итак, давайте продолжим про эту историю, расскажу. Итак, отломился этот штыречек у нас. И вот что получилось. Он остался у меня в амортизаторе. Я от него отпилил вот, сейчас я вам покажу. Вот часть, вы видите, сейчас приближу, чтобы сфокусировал. Видите, вот часть видно, что клей даже еще немножечко как бы торчит из него, виден из трещин. Это уже второй день. То есть этот кусочек, который вырвало из радиатора, я его вставил, придавил грузом, и вот на вторые сутки пришел, он приклеился. Приклеил его обычным клеем вот такого плана, какой в магазине мне попался. Именно гель-клей. Сказали, что он немножко крепче. Дальше. Какой следующий план? Следующий план такой. Надо еще усилить дополнительно эту латочку. И что я буду делать? Это я вот, как вы видите, вот в этой части уже сделал контрольную приклейку. Пробовал разные материалы. Вот такой вот материал пробовал-то у меня от зеркала, который вешается в ванной. Он фиговый, нифига не приклеивается. Потом пробовал вот такой материал, как вы знаете, некоторые, как кто видел, такой вот блестящий пластик. И в конце концов, на чем я остановился, на кусочке провода короба ДКС. Вот даже здесь сверху пленочка от него осталась. У меня кусочек отстройки остался. И вот рядом я приклеивал два вида пластика. Ну, как бы маленькая площадь, может, была, но фигово держался. А этот невозможно оторвать. Просто, ребят, ну вот буквально минута прошла, невозможно оторвать. Перед этим, конечно же, я его зачистил, прогрел феном вот такого плана советского производства. И теперь буду делать точно так же. Вставлю вот мой кусочек. Кстати, вот на нем написано ДКС. Почему я на нем именно остановился? Потому что он более пористый и мягкий по сравнению с теми другими пластиками. Ну, как бы он мне больше понравился почему-то. Ну и контрольное приклеивание показало, что он лучше. Латочка будет вот так вот приклеена. Кстати, зачищена уже у нас площадь наждачкой. Кто наждачкой будет чистить? У меня вот такой вот приборчик. Вот такого плана. Вот тросиком. Наждачный станок соединен. И на нем наждачки кусочек. И дальше, значит, я приклею, потом, может быть, фото вам выставлю. Дальше, для того, чтобы радиатор как-то держался, была изготовлена вот такая приспособа, кусочек швеллера оцинкованного. Она будет вот таким вот образом вставляться. И вот этот болт приваренный уже будет в том амортизаторе сальнике. Для того, чтобы радиатор хотя бы лежал на нем. Пусть уже по сторонам тут никак не зафиксируешь. Может и будет он
немножечко как ходить туда-сюда. Ну и я еще вырезал вот такие вот с простой камеры две как прослойки, чтобы он не вытерся. Потому что пластик уже старенький. И возможно вот, вибрации, трение вытрется. Здесь вот сделал вырез. Немножко швеллер расширил, потому что не заходил. Ну вот, в основном все. Может быть, кому-то, ребят, понадобится. Может, кто-то наоборот закритикует. Ну, подпишусь потом, когда поставлю его, установлю на место. Поездю, если он не будет течь, и сколько, отпишусь, ребят. Ну и вы, соответственно, напоминаете, может быть, забуду в суматохе подписаться, напоминайте, кого это заинтересует. Ну все, видео прерываю. Всем пока.